Мы начинаем гала-концерт 11-го открытого городского фестиваля конкурса творчества трудовых коллективов «Свежий ветер». Твой шансон. Ванька и его матрешки. На сцене фолк-группа «Лебедушки». Детский сад номер 21. Порушка Параня. Наташенька, пойдем на свежий ветер. Нет. Ну и ладно. Ой, ты, порушка Параня, ты за что любишь Ивана? Я за то люблю Ивана, что головушка кудрява. Я за то люблю Ивана, что головушка кудрява. Эх, что головушка кудрява, а бородушка кучерява. Что головушка кудрява, а бородушка кучерява. Кудри вьются до лица, люблю Ваню молодца. Кудри вьются до лица, люблю Ваню молодца. Уж как Ванюшка по горенке покаживает, уж как Ванюшка по горенке покаживает. Он сапог да поколачивает, он сапог да поколачивает. Свои крупные речи разговаривает. Ой, ты, порушка Параня, ты за что любишь Ивана? Я за то люблю Ивана, что головушка кудрява. Я за то люблю Ивана, что головушка кудрява. Эх, что головушка кудрява, а бородушка кучерява. Фолк-группа «Лебедушки».